ненормальный звук работы компрессора, стук и вибрация. Здесь была утечка по всасывающая была заменена. Сейчас конденсатор весь прогретый, фильтр теплый, довольно-таки ощутимо. Всасывающая трубочка холодная, чуть влажная. Под фальшпанелью ровное обмерзание. Капельки есть, он периодически отключается. То есть с газом там все хорошо. Давление в системе 0. Ну, компрессор в принципе качает. Единственное, стук издает. И он но это внутри проблема с компрессором. Требуется его замена. По какой причине такая поломка произошла? Ну, скорее всего, при возникновении утечки какое-то время эксплуатировали холодильник с недостатком газа, фреона. То есть холодильник не набирал холод, долго работал, повышенный износ компрессора. Вот. Сейчас холодильники, компрессора очень нежные, поэтому если какая-то есть проблема с газом, то есть холодильник не выключается, лучше поскорее обратиться в ремонт, в мастерскую или к мастеру, потому что такая поломка может привести к дополнительным еще проблемам, вот таким как замена компрессора.